У нас прошел первый цикл. Те люди, которых я хотел здесь видеть, все приехали. В принципе, состав полный. Все живые, здоровые. Вчера прошла диспансеризация. Ну покажет, еще два цикла у нас будет, потом поездка в Лондон. Через два цикла я более-менее могу вам поподробнее рассказать о людях, чем дышат, в каком состоянии находятся. Пару человек приехали на сбор, вообще не готовы. Просто не готовы. Приводим их в кондиции. Есть еще пару человек, которых можно посмотреть, но очень сжатые сроки подготовки к турниру в Лондоне. И просто ну, физически не получается. Надо с этими заниматься и готовить к играм. Первый день, да, две игры хозяева и шведы. Второй день уже в зависимости от того, как мы сыграем в первый, ну, первый день. Если занимаем первое место, там уже идут подгруппы. Первое, четвертое, по-моему, пятое, шестое. Я не знаю, как там принцип турнира. Ну, надо выигрывать ехать. Англичане интересные. Два года назад мы их видели на чемпионате Европы, когда выходили из дивизиона «Б». Интересная команда, но до финала им пробиться не получилось. Я думаю, за два года люди чуть стали повеселее. Там человек шесть черненьких. 1-2-11, один, и задняя линия очень сильная, такая подвижная. Думаю, будет очень интересно. Утренние тренировки идет индивидуальная работа, это повышение функциональных качеств, кондиций физических, а вечерние уже более-менее командное взаимодействие. Думаю, даже не после Англии еще будет турнир Италия, Бельгия. И есть люди, которых хочется посмотреть именно в серьезных играх. Я просто на своем горьком опыте уже убедился. Турниры люди играют очень хорошо. Приезжаешь на чемпионат Европы они выпадают. Я не знаю, что происходит. Где-то да. Тут тренеру надо угадать, вот кто психологически поедет играть. Ну, ребят... Практически вся сборная. Один человек еще ни разу нигде не был. А пол команды участвовала уже в трех Европах, в двух. Один еще нигде не был. Но ничего такой потенциальный лидер будет. Сделаем звезду. Поначалу было тяжело уходить, сейчас уже все хорошо. Набрали форму, ребята, начинаем сыгрываться, чувствовать друг друга. Потихоньку тренируемся, готовимся к турнирам, к Евролиге. Сейчас больше физическая подготовка и игровые тренировки вечерние, чтобы сыграться командой. Ну, я не участвовал, но на подобных турнирах был. Пока не чувствуешь, уже ближе к играм, думаю, будет по-любому. Перед каждым играми Мадраже. Конкуренция всегда была сильная в этой команде. Но желание, думаю, у всех хорошее. Мотивация очень сильная. Хочется как-то показать себя на высшем уровне, чем в Украине. Проблемы взаимопонимания, там, кто куда, сначала не понимали, кто куда, где. И сейчас уже начали играть, разбегиваться и все получается. Условия хорошие, все устраивает, все нормально. Отдыхаем, пытаемся восстановиться и в пользу. Стараемся провести это время в пользу. Ну, команда пока не очень сыгралась, но стараемся сыграться. Сбор проходит отлично, настроение хорошее, рабочее. Настроены на работу. Мы просто все с разных городов и не успели еще достаточно сыграться. Мало тренировок, вроде. сбор только начался. До конца сбора, я думаю, мы сыграемся, все будет хорошо. Ну, ребята все изменились, конечно, в лучшую сторону. В техническом плане, в физическом все выросли своих возможностях. У нас две тренировки с утра, у нас больше на физику акцент, а вечером такая игровая тренировка, бросковая техника, больше такого. Да, на Европах были раньше, то Англия никак не может выйти в дивизион а, а, про шведов я не знаю, шведы тоже, по-моему, в дивизионе Б. Но, может, эти команды стали лучше, так я не могу ничего сказать. В время отдыхаем просто, что устаем очень на тренировках, две тренировки в день, больше стараемся отдыхать и все. Там прогуливаемся, ходим, фильмы смотрим, может, какие-то и все. Ну, надо на чемпионат мира попасть, желательно, конечно. Ну да, минимум, я думаю, нету такой программы.